Всем привет, с вами Алена Свет, и сегодня мы будем с вами готовить... Мы сегодня будем готовить бургер, но необычный. Мы будем готовить бургер... Как это сказать? Я не знаю, как это называется, но реально, это... Короче, смотрим. Чё я вообще несу сегодня? Странно как. Итак, что же нам с вами понадобится? Нам понадобятся помидорки, огурчик, сыр, колбаса, булочки. И я не знаю, какой у меня будет авторский ингредиент, и поэтому я возьму сухарик. Помыть помидорку. Теперь у нас есть чистая помидорка. Нужно помыть огурчик. Чистый огурчик. Убеждаемся в том, что у нас все готово. Булочка, сухарик, огурчик, сыр, колбаса и помидорка. Мы должны с вами погреть булочку примерно 10 секунд. Ставлю 10 секунд. Открываем. И засовываем туда булку. Вот и отлично. Нашу теплую булочку мы должны разрезать на 2 части. Черт, это сложно сделать. Конечно, как только Алена начала снимать, надо сразу же звонить. Разрезаем булочку. Пытаемся это сделать очень аккуратно. Не выйдет из меня повар. Надо было сделать нормально. Ребят, будьте на этом этапе осторожны, потому что я уже порезалась. Будем считать, что булка разрезана хорошо. Как ни странно, дальше мы берем гренку. Я их попытаюсь прям разрезать ровненько, хотя вряд ли такие штуки вообще кто-то режет. Вот так каждый раз. Дальше мы берем помидорку и разрезаем ее на дольки. Надо их сделать прям такими красивыми, аккуратненькими. Уйди. И... Ну, можно считать, что это идеал. Потому что, как я режу, это лучше даже не спрашивать. Я думаю, вот столько кусочков нам хватит. Дальше у нас на очереди огурец. Дальше у нас идет колбаса. Нарезаем ее ломтиками. Я хотела ровным. Либо 2, либо 4 ломтика, это смотря сколько этажей у вас вы хотите, чтобы был ваш недобургер. Я на всякий случай делаю 4. Вот так. На очереди у нас остался сыр. Но так как он у меня уже в ломтиках, я просто беру отсюда ломтик. Сыр. Наш скудный составчик готов. Давайте собирать бургер. Нам нужна нижняя часть булки, 2 кусочка колбаски. Его подровнять надо, некрасиво. Фу. Во, так лучше. Гренка. 2 гренка. А 3 не влезает. Помидор. И еще 1 помидор. А может даже еще 1 помидор. Сыр. Огурчики. Еще колбаски. Еще помидорку, гренку. Готово. Перемещаем весь наш бургер на тарелочку и ставим все это дело в микроволновку. Нажимаем включить, открываем дверцу, засовываем туда наш бургер, недобургер. Закрываем, нажимаем старт и просто наблюдаем за этим. Вы посмотрите. Это шедевр. На самом деле я надеюсь на то, что он будет вкусным. Сыр, плавится. Уху! Плавится сыр. Мы так елку, кстати, не убрали. Я открываю эту заветную дверцу. Черт. Ай, больно горячо. Я не могу это есть. Как это...
Ну что? Как вкусно! Ну вот, очень короткое видео, но все равно, думаю, будет вам полезно. Короче, ребят, спасибо вам за просмотр. Ставьте лайки, если вам понравилось. Подписывайтесь на канал, если вы еще не подписались. И всем удачи, всем пока! Я люблю своих енотиков! Вы такие все няшки! Я сейчас как идиотка это сказал, да? Пока! Ой, что за...